Радиотакси, здравствуйте. Угу. Нужна вам, да? Во сколько, откуда забирать? Сотни звонков и десятки адресов в сутки раздаются через телефонные трубки и фиксируются приветливыми диспетчерами такси. Но речь сегодня не о них. Водители – вот те незаменимые люди, благодаря которым горожане не только экономят свое драгоценное время, но и придерживаются пунктуальности. На часах 7 утра, а они уже в пути. Для Сергея, водителя с 32-летним стажем, баранка автомобиля стала почти родной. Рабочий график таксиста идет как часы – вызов, доставка клиента в назначенное место и без всяких промедлений. Более 30 человек в день проходит перед глазами Сергея. Кто-то куда-то спешит, кто-то высказывает очередное недовольство. Как говорится, терпению водителя остается лишь позавидовать. Но несмотря на эти нюансы, такси было и остается одним из самых востребованных населением видом транспорта. Скажите, часто ли вы пользуетесь услугами такси? Да, конечно, почти что каждый день. А в чем видите преимущество такси перед другим транспортом? Ну, понимаете, это когда вот мне нужно срочно, я вызываю, и он всегда у меня не подводит, приезжает вовремя. То есть никаких задержек нет по 15, по 20 минут, как другой такси ждать не надо. А вы сами как считаете, работа таксиста, она сложная? Да, потому что всякие клиенты бывают. Извините. Вполне очевидно, что характер у каждого клиента свой, однако печально, что с извинениями за хамство в адрес водителя пассажиры не особо спешат. Со слов Сергея, профессия таксиста не так безоблачна и проста, как кажется на первый взгляд. Как показывает практика, случаи нападения на водителей со стороны не совсем адекватных людей в их работе далеко не редкость. Спасает лишь одно – это беспрекословное единство таксистов, когда в любое время дня и ночи они готовы прийти на помощь своему товарищу. Однако попасть в этот особый клан людей за рулем и добросовестно отдать дань этой профессии дано не каждому. Здесь кому дано, кому не дано. А какие качества самые важные здесь должны быть? Ну, какие? Главное дело, выдержка нужна. Если даже клиент хамит или что, надо все равно спокойно как-то относиться. Город знать, карту знать, приезжать вовремя. Если свыше 10 минут будешь другой вызов, такси да уедут. Скажите, а были ли какие-то курьезные случаи с клиентами? Вот что у вас вызвало улыбку? Может, какой-то вызов был такой неординарный? Ну, бывает, заказывают. Вот, допустим, на 224 дом переехать на Светлую, через Ленинскую, туда-обратно. Это через дорогу, да? Ну, да. Пока кто-то не в состоянии своим ходом перейти дорогу, таксист за день проезжает ни много ни мало около 400 километров. За это время ни одна судьба и ни одна проблема выносится пассажирами на справедливую оценку и совет со стороны водителя. Быть психологом – это, пожалуй, одна из неотъемлемых черт, которой должен обладать каждый, кто вступил на путь этой профессии. Однако для тех, кто уже выбрал дорогу и определился со своим призванием, вариантов свернуть с нее уже нет. Татьяна Гришина, Евгений Бондаренко, телеканал «Новости Сердобска».